Всем привет! Вот на второй речке море. Красота. Ух, электричество. Вот здесь электричка. Станция. О. Внизу машина ездит. О. Она красивая. Очень-очень. Даже нет слов. Когда устанешь, вот здесь приходишь и посмотришь. Все забываешь. Вот так. Машина, люди. Еще не замерзло. Еще тепло у нас. Минус 2 градуса, это уже, тепло для нас. Минус 10, минус 15. Вот она начинает замерзать. А так вот сейчас все тепло, солнышко. Вот. Лепота. Вон там какой-то остров есть. Даже не знаю, как этот остров называется. Так, там этот центр города. На второй речке. Вот. Всем пока. Всем до встречи.